Друзья, компания «Любимая квартира» продолжает вас знакомить с нашими объектами. Этот объект не совсем стандартный. Дело в том, что я не буду вам рассказывать о том, какие виды работ мы здесь выполняли, что и как и какими материалами мы делали. Я расскажу вам о проблемах и ошибках ремонтно-отделочных работ. Да, действительно, мы совершаем ошибки. Однако мы всегда несем ответственность перед нашими уважаемыми заказчиками и стараемся исправлять свои собственные ошибки, о чем свидетельствуют многочисленные отзывы в интернете и видеоотзывы. Итак, это двухкомнатная квартира 504 серии модификации D. Работы мы здесь выполняли в летний период. Сейчас, как вы видите, за окном осень. И вот что случилось на этом объекте. Это комната, в которой живет подросток. Здесь выполнялись вполне классические работы, то есть демонтажно-подготовительные работы, штрабление стен под электрику, разводка электрики, непосредственно штукатурно-малярные работы, оклейка стен виниловыми обоями, натяжные потолки, пленка ПВХ и напольное покрытие в виде паркета. На чем бы я хотел заострить внимание? К сожалению, не удалось нам отснять те проблемы, которые здесь были, но мы обязательно с уважаемой заказчицей их сейчас обсудим. Через некоторое время, после окончания ремонтно-отделочных работ компании «Любимая квартира», на стенах появились какие-то розовые пятна. Изначально заказчица грешила на сына, который, возможно, запачкал обои. Однако это не так. И выяснилось это посредством того, что был вызван менеджер проекта и технический директор. После того, как они посмотрели, было принято решение, что, скорее всего, так ведет себя грибок. Я отреагировал на претензию заказчика, приехал сам, и что явилось перед моим взором? Вся стена была в таких розовых пятнах. И мы начали обсуждение с нашими специалистами и заказчицей, что здесь происходило. Изначально заказчица сама по неопытности и незнания строительного процесса грешила на тот самый бетоконтакт, которым покрывались стены. Дело в том, что он розовый, продукция КНАУФ, и, соответственно, было предположение, что через штукатурку и шпаклевку он проступил на обои. Я отверг это предположение в силу его технической невозможности. На что еще можно было бы грешить? Дело в том, что использовался обойный клей производства Метилан с таким розовым индикатором. И было предположение, что именно этот индикатор и проступил пятнами. Но был один неприятный фактор, указывавший на то, что все-таки это грибок, это плесень. Фактор был в распространении этих пятен по всему периметру стены. Этот обогреватель, масляный радиатор, находится здесь не зря. Дело в том, что когда я преподаю технологию производства работ нашим уважаемым мастерам, я объясняю, что при производстве штукатурных работ именно гипсовыми смесями гипс очень часто тянет воду. И, собственно говоря, при толстом слое она в нем застаивается. По технологии КНАУФ на 1 сантиметр толщины нанесения штукатурного раствора, гипсового раствора, необходима просушка и вентиляция помещения в 1 неделю. Мы эти процессы ускоряем посредством специальных обогревателей и тепловых пушек, создаем дополнительную вентиляцию. Однако здесь слой был, если мне память не изменяет, в районе 5 сантиметров. Это довольно-таки толстый слой. Для него требовалась просушка, несложно посчитать, в районе 5 недель, что естественным образом отодвигает сроки сдачи ремонтных работ. Естественно, такая толстая штукатурка не была просушена должным образом. Впоследствии была на нее нанесена шпаклевка и оклеена стена обоями. Даже если все технологично прогрунтовать, даже если использовать специальные грунтовки-влагоизоляторы, все равно вода в штукатурке застоялась и, соответственно, она начала закисать. Что происходит в подобных случаях? Обращаю ваше внимание. Смотрите, виниловые обои. По сути, это пленка, винил. Натяжной потолок ПВХ. Та же самая клеенка. Ламинат. Тот же пластик. Итого мы получаем комната, затянутая в полиэтилен. Друзья, когда вы выбираете отделочные материалы, пожалуйста, консультируйтесь у менеджеров проектов и у мастеров, которые у вас производят ремонтно-отделочные работы.
Смотрите отзывы в интернете, смотрите наши видеоролики, интересуйтесь у ваших друзей, какие материалы вам выбирать. Но вот моя рекомендация. Компания «Любимая квартира» работает с экологически чистыми материалами. Мы делаем вам профессиональную подготовку под чистовую отделку. Мы работаем, повторяю, с экологически чистыми материалами, которые дышат, потому что используем штукатурку на гипсовой основе. Тот же равнитель на гипсовой основе, либо на цементной основе. Используем шпаклевку специальными полимерами. Стараемся использовать и грунтовки, и влагоизоляторы, и праймеры, и дополнительные элементы, максимально экологически чистые продукты, которые имеют свои сертификаты, распространенные на рынке Российской Федерации. Мы используем дорогие, высококачественные, экологически чистые материалы в подготовке к чистовой отделке. И закрывать их в пленку не совсем корректно. В данном случае можно было бы выбрать флизелиновые обои, либо бумажные обои там, на виниловой основе, либо на флизелиновой основе. Виниловые обои – это износостойкие моющиеся обои, которые можно поклеить в кухне. В детской комнате, я бы не рекомендовал, хотя это, конечно же, все дается на откуп заказчика. Натяжные потолки. При всей своей скорости монтажа и при всем том, что они действительно дешевле, чем производство подвесных потолков из гипрока или там оштукатуривания потолков, они не являются экологическими чистыми. Скажем прямо, это обычная пленка ПВХ, растянутая при помощи тепловой пушки. Подробнее о том, что такое натяжные потолки и как они монтируются, смотрите наше отдельное видео. В данном случае были использованы натяжные потолки и, собственно говоря, это выбор заказчика. И слава богу, что в виде напольного покрытия был выбран живой паркет, однако и с ним произошла следующая ситуация. А я напоминаю, друзья, что это 504 серия, и стандартная ее отделка времен постройки предполагает в комнатах деревянные лаги на деревянном основании. Собственно говоря, при демонтажно-подготовительных работах все деревянные основания и лаги были удалены и по современным технологиям заменена на сухую стяжку Knauf Суперпол. Итак, напольное покрытие полностью застелено сухой стяжкой Knauf Суперпол. На элементы пола, на основание пола был уложен паркет. И теперь смотрите, какая ситуация произошла. Заказчица начала жаловаться на то, что паркет похрустывает, а впоследствии даже где-то вздыбился, то есть стал домиком, есть такое выражение в кавычках. Политика компании «Любимая квартира» не предполагает прений с заказчиками. Мы всегда стараемся отвечать на объективные претензии наших уважаемых клиентов. В данном случае была произведена бесплатная экспертиза и выявлены наши огрехи монтажа. Обратите внимание на то, что справа от меня стена заставлена мебелью, а слева стена пустует. Эта мебель представляет собой объемную и довольно-таки тяжелую конструкцию. Здесь такая подъемная кровать, которую даже я, вот такой здоровый бугай, с трудом опускаю и поднимаю. И первоначально я предполагал, что произошел некий перегиб стяжки сухого пола. Однако, как выяснилось, после того, как специалисты нашей компании разобрали напольное покрытие в виде паркета, выяснилось, что само основание пола сухой стяжки никак не пострадало. То есть действительно была применена грамотная технология мастером, и перегиба, такого перевеса не произошло. Однако, обращаю ваше внимание, дорогие наши заказчики и уважаемые мастера, определяйтесь, пожалуйста, с форматом установки мебели во время производства работ. Вы должны прекрасно отдавать себе отчет, где и что будет располагаться. Это необходимо для того, чтобы впоследствии не возникло никаких проблем при эксплуатации помещения. Так вот, после того, как мы выявили, что основание пола целое и утяжеление одной части комнаты мебели никак не повлияло на него, нам необходимо было выяснить, почему же паркетная часть поскрипывает при хождении по ней. И выяснилась следующая особенность. Дело в том, что паркет, в отличие от ламината, именно паркет и пробка – это более живой материал. И естественным образом осенью и весной он сужается, расширяется, то есть дышит. Буквально незаметно, некоторые миллиметры. Поэтому наших мастеров я прошу, чтобы они делали компенсационные швы,
так скажем, зазоры, которые скрываются впоследствии под плинтусом, чуть-чуть потолще при монтаже пробкового покрытия и паркета. Итак, при монтаже напольного покрытия в виде ламината рекомендуется делать технологические зазоры от стены в виде полусантиметра. 5-8 мм. Этого вполне достаточно. Но при монтаже деревянного паркета необходимо этот зазор увеличивать. Компенсационные швы необходимо делать от стены на расстояние в сантиметр, а то и 1,5. Обязательно обращайте на это внимание. При использовании распорных клиньев вы должны регулировать эту толщину, этот компенсационный зазор. Этот компенсационный зазор впоследствии закроется плинтусом и его не будет видно. Однако он даст возможность паркету расширяться или сужаться, а также распластаться по площади при установке тяжелой мебели. Это очень важно, обращайте на это внимание. А теперь возвращаемся к заплесневелой стене. Все это время я держал связь с заказчицей, интересовался у нее, имеют ли распространение эти пятна. И действительно, с каждым днем пятен становилось все больше и больше. И я принял решение, что тянуть дальше нет смысла, необходимо полностью нивелировать и обезвредить этот грибок. Какие были предприняты действия? Первоначально полностью снялись обои. А плинтуса были уже отодвинуты, поэтому за плинтусами мы обои также сняли. И я попросил наших уважаемых специалистов по натяжным потолкам снять заглушку пристенного канта. Там мы тоже аккуратненько обрезали обои и полностью их удалили. В последующем перед нами открылась картина довольно-таки унылой стены. Она была розово-серого цвета. Поначалу, когда я видел эти розовые пятна на обоях, ярко-розовые, даже малиновые, в крапинку, я даже сомневался, что это грибок. Но когда мы удалили обои, было понятно, что это именно плесень. А так как это жилая комната, а в особенности детская комната, было принято решение в срочном порядке все удалить и переделать. Итак, удаление грибковых образований в уже случившемся ремонте происходит посредством химической атаки. Мы ее так называем. Используем мы для этого все средства индивидуальной защиты специалиста, как было показано в предыдущих наших видеороликах. Это обязательно респиратор усиленный, это обязательно резиновые перчатки, очки, это обязательно проветривание помещения и в обязательном порядке отсутствие хозяев в квартире. В данном случае при так называемой химической атаке мы использовали средство по удалению грибка неомид, а именно неомид 600. В линейке продукции неомид он занимает определенное место и прекрасно себя проявил по удалению грибка с бетонных и кирпичных оснований. К слову сказать, мы снимали часть натяжного потолка до середины, чтобы захватить еще тот кусочек стены, который непосредственно находится в сопряжении потолка и стены за натяжным потолком. Он там небольшой, по-моему, 4 или 5 сантиметров составлял, но в любом случае потолок был отодвинут, и мы еще провели инспекцию потолка на предмет повреждения грибковыми образованиями. Так вот, после того, как мы нанесли средство неомид, грибок был полностью устранен. Это было наглядно видно, как темно-серые и розовые пятна потихоньку начали сходить на нет, и стена такая стала немножко сероватая и потом начала белеть. В последующем, после того, как была проведена так называемая химическая атака, произошел полностью смыв водой. Для этого использовалась специальная губка, специальная щетка. Полностью зачистили всю стену водой и впоследствии дали напитавшиеся влаги шпаклевки и штукатурки просохнуть. То есть мы использовали дополнительные средства обогрева и вентиляции для того, чтобы вся стена высохла. Происходило это в течение нескольких дней. По-моему, дня 4 или 5 нам понадобилось для того, чтобы стена полностью просохла. И когда мы убедились в том, что стена полностью сухая, когда мы убедились в том, что грибок полностью отсутствует, мы произвели грунтование поверхности стены специальной влагоизолирующей грунтовкой Аквастоп производства компании Эскара и в последующем оклеили стену обоями. Конечно же, для нашего уважаемого заказчика вся процедура
закупки обоев, закупки материалов происходило бесплатно, так как это была рекламация, так как была при экспертизе выявлена наша ошибка. Мы постарались сделать это все максимально сжатые сроки, с максимальным использованием технологий и, повторяюсь, абсолютно бесплатно для нашего уважаемого клиента, с которым мы сейчас на эту тему и пообщаемся. Дорогие друзья, компания «Любимая квартира» продолжает знакомить вас с нашими уважаемыми любимыми клиентами, продолжает серию правдивых и откровенных интервью. В данном случае это хозяйка замечательной квартиры, где мы производили ремонтно-отделочные работы летом. Зовут Наталья. Наталья, расскажите, пожалуйста, о том, что здесь у вас происходило летом. Начнем с того, как вы вышли на подрядчика в виде любимой квартиры. Однажды, это было еще в марте, я решила посмотреть, как же нам сделать ремонт в квартире. Набрала в интернете в поисковике дизайн 504 серии, и как-то так вот вышел сайт «Любимой квартиры». Начала смотреть видео за видео и просто задала вопрос, как мы можем сделать ремонт, сколько это будет стоить. Цена мне понравилась, и мы пригласили сменщика. Задали вопрос вы в онлайн-консультанте на нашем сайте, да, правильно? Задала вопрос в онлайн-консультанте. Мне ответили буквально сразу. И буквально сразу даже больше не смотрела других сайтов. Прекрасно. Скажите, Наталья, с чем вы столкнулись в процессе ремонтно-отделочных работ? В самом начале, в середине, в конце? Были ли какие-то сложности сотрудничества с нами? Или все прошло как по маслу? Сложностей никаких не было. Ремонт начался даже на день раньше, чем планировали. Сначала был демонтаж 3 дня. Все до основания демонтировали, а потом начались отделочные работы. Мы жили в этот период дома, нам ничего не мешало. Какие сроки занял ремонт у вас 2 комнат? Ну, где-то порядка месяца. Нам так и обещали 3-4 недели, и за 4 недели мы управились. То есть, в принципе, все было уложено в оговоренные сроки. Да. Ну, а теперь поговорим о тех проблемных моментах, тех вопросов, которые произошли у вас в квартире. Я нашим уважаемым зрителям обозначил тот факт, что через некоторое время после того, как мы завершили, у вас появились некоторые вопросы и претензии к тому, что происходит с вашим интерьером. Расскажите, пожалуйста, в подробностях, что вы переживали, что вы чувствовали, что вы видели. Ну, после того, как установили детскую мебель, нам стало казаться, что у нас немного проваливается пол. Мы подумали, ну... Уляжется. Уляжется, да. А потом, через некоторое время, появились еще и розовые пятна. Стали появляться на стенах розовые пятна. И мы решили, что, наверное, ребенок чем-то испачкал эти стены. Ну и через какое-то время пятен становилось все больше и больше. Мы тогда позвонили в любимую квартиру. К нам приехал Артем. По поводу пола мы предположили, либо это некачественная доска, либо мебель перевесила доску, либо это какая-то, да? Ну, технология какая-то, нарушение. Нарушение технологии укладки пола. А по поводу пятен были мои предположения, что это реакция клея или где-то контакт. Но со временем все оказалось иначе. Пятна продолжали расти, их было порядка 30 штук. И когда мы открыли обои, то увидели, да, с той стороны плесень. И тогда Артем незамедлительно принял решение о том, что нужно полностью демонтировать все обои, заново обрабатывать поверхность, да, и наклеивать новые обои. Да, со своей стороны хочу отметить, что для меня явилось откровением видеть розовые пятна на светлых обоях. И я знаю разновидность грибка, я знаю его поведение, так как это живой организм, но никогда в таком формате, именно ярко-розовые, малиновые такие пятна, я их не видел. Обычно грибок, он либо серый, либо имеет какие-то темные оттенки. Бывает там желтые, бывает абсолютно, как впоследствии я выяснил, абсолютно все цвета радуги преобладают в его проявлениях. Скажите, Наталья, вот процесс сам удаления, процесс ответа на рекламации,
и само производство работ по удалению и восстановлению вашего интерьера, он был сопряжен с некоторой нервотрепкой для вас, с некоторой, скажем так, дискомфортом, или все происходило довольно-таки в комфортных условиях, все быстро? Как вы оцените это? Артем отреагировал очень быстро. Тут же были вызваны люди, которые демонтировали обои, обработали стены. Мы продолжали жить дома, мы не испытывали никаких неудобств. Все работы буквально за несколько дней были закончены. Мы остались очень довольны. Ну и хочу задать такой вопрос. После того, как мы произвели все ремонтно-отделочные работы, а особенно исправление своих ошибок, как вы в целом относитесь к сложившемуся интерьеру, произведенному нами ремонту и исправлению тех ошибок, которые были выявлены? Но сейчас такие же ощущения, как были в июле, когда у нас закончился ремонт. Просто мы счастливы. Когда мы увидели вот эти вот недоделки какие-то, мы расстроились и думали, все зря. И буквально через неделю мы опять продолжаем радоваться. Очень важный ответ был про счастье. Я обычно в конце наших уважаемых клиентов спрашиваю: вы счастливы? И вот Наталья сама сказала о том, что действительно это счастье. У меня тогда еще один вопрос. Мы сделали ремонт вам в комнате и в детской. У вас еще остались коридор, ванная, туалет, кухня. Будете ли вы продолжать с нами взаимоотношения в плане ремонтных работ? Или же посмотрите, поищите на рынке другого подрядчика? Ответьте, пожалуйста, честно. Вот как есть, как на духу. Безусловно, мы будем продолжать делать ремонт только с любимой квартирой. Подкупает качество и сроки проведения работ. А самое главное, это то, что любимая квартира отвечает за свои действия и за действия своих мастеров. Ну и в совокупности того, что вы предоставляете 5-летнюю гарантию, я просто уверена, что у нас будет все очень хорошо. Это точно. 5-летняя гарантия – это не является каким-либо ограничением. Все работы, которые выполнены у вас сейчас, и все работы, которые у вас будут выполнены в дальнейшей нашей компании, прослужат вам долго, и вы будете счастливы. Спасибо вам огромное. Спасибо вам, Наталья. А мы, дорогие друзья, идем к вам. Ну, коль уж мы здесь, я решил похвастаться тем, как мы сделали ремонт во второй комнате. Это большая зала в 504 серии. Здесь выполнены следующие работы. Полностью поменено деревянное основание пола на современную стяжку Кнауф Суперпол. Здесь такая же была проблема с поскрипыванием паркета. Соответственно, в этой части комнаты мы тоже его полностью разбирали. Показывали заказчику, что основание пола не проседает, а скрипит паркет по той причине, по которой я вам рассказывал. Действительно, он упирался в стену. Помните о том, что необходимо делать зазоры. Поменена батарея, стояки отопления просто покрашены, остались прежними. И сделано декорирование стены вот обоями, монтаж натяжного потолка. Установкой мебели занимались уже сами заказчики. Вот, собственно говоря, такой красивый интерьер у нас получился. Даже несмотря на то, что возникли с ним небольшие проблемы. Это даже не проблемы, это такие ставящиеся перед нами задачи, которые мы решаем.